Надо давить ровно до тех границ, до той ситуации, которая бы устроила нашу страну. Мы видим, как изменчива ситуация. Мы фактически выходим к крупнейшим агломерациям уже не Донбасса, а к крупнейшим преднепровским агломерациям. Это в первую очередь Запорожье и Днепропетровск. Мы в первую очередь на них нацелены. От, це наші законні міста. і запорожує Дніпропетровська міста. Тож, як бачите, коли у Путіна закінчуються успіхи на фронті, то вмикається фантазія його нікчемних пропагандистів. І на російських телепомийках сьогодні знову парад маразму. Це, Побачому щодо видумані государства, Це видумка. И их элита, как бы, да, она не является государственной как таковой. Это не является, так сказать, следствием, ну, действительно, такого, знаете, многовекового процесса становления там какой-то самобытной национальной государственности, а результатом всяких разных вот таких вот манипуляций, как бы, да, достаточно иногда сомнительных, поверхностных и так далее. Отже, я Инна Набок, и уже зібрала докупы из заявы ротів бункерного, які лунают зараз на болотах. Ну, а з вас традиційно лайк, коментар та підписка на Наш канал, адже ми дуже любимо і цінуємо ваш зворотній зв'язок. А я ж покажу вам, як російське телебачення знову рятує Путіна від реальності, тобто в кращих традиціях кремлівської пропаганди спотворює правду. Бо після зриву саміту з Трампом на болотах і цього разу знайшли винних. Як вам? Така встріч, як ми вже говорили і вчора, і в других ефірах вона не може бути простою. Його підготовка дійсно должна бути достатньо. такой серьезный вот потому что с одной стороны нам не нужна декорация а вот, с другой стороны масса всевозможных так сказать сложностей в том числе технических как мы слышали он поляки угрожают напрямую например скажем в случае если путин полетит в будапешт там или что-то в этом роде вот они там угрожают или посадить самолет или а, так далее я так понимаю что помимо того что встреча путина и трампа в первую очередь раздражает возможность да еще больше их раздражает то что эта встреча может быть в будапеште да? вот но ну, и на фон на фоне вот этой подготовки да, небыстрой, не быстрый вот понятно что -то все абсолютно недоброжелатели подорвались и стали говорить о том что все встречи не будет а, значит она сорвана но они будут пытаться ее сорвать Європейське провоєнне еліти і Йосмі делают все важливе, щоб буде США. Так слухи о сроках зустрічі російського американського президента прокоментував глава Вінгерського стоп, стоп. По перше, фразу угорського міністра Сіярто про воєнно-політичну еліту вони раптом перетворили на європейську еліту. Хоча він такого не говорив. Ну а далі ще цікавіше. Бо цитату Трампа, а саме, не хочу витрачати час даремно, вони подали як повну підтримку Москви. Ну а щоб глядач не сумнівався у сюжеті Пісков і Лавров звучать в унісон, мов хор блаженних. О том, что встречу ради встречи никто проводить не собирается, неоднократно говорили и в Москве. Пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков накануне заявил, что дата переговоров еще не определена. Предстоит непростая работа. Глава МИДа Сергей Лавров отметил, важнее не сроки, а предмет разговора. Согласно позициям, достигнутым на Аляске, мир на Украине возможен только после устранения первопричин конфликта. А вот про справжнюю причину взрыва переговоров, то есть вимоги самой Москвы, Пропаганда Кремля не пары с уст. А чтобы Европа стала другой, она должна перестать быть русофобской. А чтобы, а это возможно только в случае, если мы модельно уберем русофобский режим на Украине. Я уверен, что пока такой режим на Украине существует, мы не сможем преодолеть э, войну, мы не сможем э, устранить первопричины, и э, Европа будет оставаться прежней. І будет перетаскивать Трампа на свою сторону, пока у Трампа наконец, не кончится просто срок. А на Россия один пішло ще далі. Заявила, що зустріч, нібито зірвала Европа, бо готує свій мирний план. Брюссель і Київ готуються представити свой план урегулювання, суть которого сводяться не к устраненню первопричин, а к заморозки конфлікту. Вони хотят воевать руками украинцев против России, ослабляя, как они считают, Россию, российскую экономику, российские вооруженные силы. Вот, вот сколько это возможно? То есть им плевать, конечно, на Украину, им плевать на то, сколько погибнет украинцев, на это им всегда было глубоко плевать. Но вот, вот нанести как можно больший ущерб России – это их мечта. Именно поэтому они так настаивали, настаивают на том, чтобы Трамп передал томагавки. А вот чтобы дотянуться еще до какого-нибудь там предприятия поглубже там в России, повредить, да, как они били по, ну, руками украинцев, опять-таки, формально по НПЗ российским нефтеперерабатывающим заводам. Вот, вот нанести ущерб где только возможно до того, как начнется перемирие и тем более мир. Вот это задача Европы. НТВ ж традиционно просто выстрелило у небо. Мовляв, новини про скасування – це вкиди. І переговори в ответ на вбросы западных СМИ о том, что встречу Владимира Путина и Дональда Трампа отменили, России заявили, что подготовка к ней продолжается. В Москве пояснили, что иностранные медиа специально искажают информацию, чтобы сорвать переговоры. Как пишет Wall Street Journal со ссылкой на источники, министр иностранных дел Сергей Лавров и госсекретарь США Марко Рубио продолжают контакты. В задачи дипломатов входит подготовка саммита. Трамп каже, що зустріч скасована, а російське телебачення рапортує все йде за планом. Але чому тут дивуватися, якщо у паралельному всесвіті російської пропаганди навіть реальність можна перемонтувати? Кріворожські знову пропонує нові умови. Вот я только не понимаю, он он искренне верит, что вот в России его мнение кого-то интересует или что его мнение может быть ну неким каким-то фундаментом для переговорного трека. Нет, ну это манера такая. Он... нас, конечно, не интересует во что он верит и на что он там надеется, но то, что постоянно будут повторяться такие попытки заморозки для того, чтобы спасти свою шкуру, ну, это абсолютно очевидно. Тут другой вопрос, что эта же позиция, она такая творческая достаточно. Даже в данном случае американский хозяин эти устремления не разделяет. Но нам приходится только в очередной раз Поставить галочку і сказати, ну а чого що ж абсолютно не відбулася зустріч? Не біда, просто вставлять новий кадр, і путін у них знову виглядає переможцем. Бо ось так насправді і живе їхня імперія монтажу. Там, де правда, зайвий дубль. Ну а поразка просто не той ракурс. Тому я не здивована, що наступні заяви у них ось такі. Ми фактично виходимо к крупнішим агломераціям, уже не Донбаса, а крупнішим. Приднепровским агломерациям. Это в первую очередь Запорожье и Днепропетровск. Мы в первую очередь на них нацелены. Вот. Это наши законные города. И Запорожье, и Днепропетровск – это русские города. И, конечно, без, еще раз говорю, без присоединения Одессы, Николаева, Запорожья, Днепропетровска и Харькова к территории России – Война не может считаться окончательно завершенной. Даже в рамках передачи их под управление, так сказать, таких близких к нам людей, нет. Эти города, они строились всем Советским Союзом. Там промышленность советская. Эти города должны входить в состав Российской Федерации. А вот, допустим, Черкассы, Кировоград – они вполне могут быть под управлением и союзного, так сказать, и близкого к нам э, правительства. Да и это еще не все. Далее больше. Тому и комментируйте. Если все пойдет в рамках того, что идет, и не будет никаких договоренностей о мире там, и так далее, о перемириях, то я думаю, что реально 28-й год примерно для нас связан с... Тем, что мы поставим свои флаги над ЧОПом, над Мукачево и над э, северными Волынскими переходами. Вот. Я думаю, 28-й год, вот так примерно. Может быть, 27-й, при удачном течении обстоятельств. Но не 26-й, конечно, нет. За 26 шостої нам дай Бог освободить боліубережжя, і то, вряд ли. Я думаю, що і в 27 году ми будемо освобождать убережі. От вам і риторика пропагандистів, яка насправді не має нічого спільного з дипломатією. Тож я просто нагадую, що б там не відбувалося в світі на міжнародній політичній арені, чи зрештою на болотах. Нам з вами своє робити, тому давайте будемо продовжувати підтримувати Збройні Сили України. І от зараз я збираю на автівку для артилеристів НГУ. Тому, будь ласка, скануйте цей код і долучайтеся, адже ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті. Тож нехай вона опиниться у них якнайшвидше, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. И, звісно, дякую вам, що ви дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. І нагадую, бережіть себя, бережіть Україну. І до зустрічі у наступному випуску.